Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Дорогие мои зрители, всех вас сердечно благодарю за ваши лайки, хорошие добрые комментарии, за вашу поддержку, за ваши просмотры. Земной вам поклон! Давайте сегодня сделаем отсыпочку на мужчину. А тема звучит так: серьезные ли у него намерения и чувства? Загадайте, пожалуйста, на мужчину, загадайте и на себя, и давайте вместе посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Так, вас очень красиво показали. Ну, смотрите, девушки, женщины, вы все разные, все загадали на своего мужчину. Здесь идут общие образы. Здесь четко показано, что мужчина на вас смотрит широко открытыми глазами. Он пытается вами налюбоваться, на вас насмотреться. Вы однозначно ему очень сильно нравитесь, и у него к вам неподдельный интерес. Вот вы его зацепили. Он не может понять, чем, но зацепили. Вот глаза широко раскрыл и смотрит на вас, любуется вами. Знаете, как наслаждается тем, что он видит. Ему, конечно, хочется большего, но то ли вы ему не позволяете, то ли обстоятельства ему не позволяют. Ну, в общем, какая-то стеночка между вами все-таки присутствует. Вас показали очень красивой. Прям смотрите, фея, там крылышки у вас за спиной растут. Вы очень элегантный, у вас какая-то красота, нетипичная красота, какая-то уникальная, редкая, какие-то необычные черты лица, там, необычный цвет глаз, там, цвет волос, даже если вы окрашиваете волосы, очень необычный, очень вам идет. Может быть, вы там завивку делаете, либо наоборот выпрямляете волосы. То есть вы настолько гармоничны, вы настолько ни на кого не похожи, самобытны, вы притягиваете взгляды. Притягиваете, и есть в вас что-то такое неуловимое, какой-то необычный такой шарм, который цепляет мужчин. Цепляет. Вот вы своим шармом этого мужчину зацепили. Он думает о вас, он думает, он вспоминает, он, знаете, начинает думать о вас все чаще и чаще, все больше и больше. Даже уже себя ловит на мысли, что он о вас много думает, много, и не понимает, почему я так много думаю. Почему? Что произошло? Что это такое? Я не могу выкинуть ее из своей головы. За этим мужчиной стоит какая-то женщина. Вот это мне не нравится, потому что она стоит, она держится за голову, то есть это такой знак, что вот она думает, как бы его, например, не упустить, да, либо не отпустить от себя далеко. То есть вы все разные, у кого-то, например, мужчина не свободен, у кого-то у мужчины, например, не жена, а, например, подруга, да, там, сожительница, а у кого-то мама немножечко такая ревнивая, да, думает, мальчика для себя рожала, как же я его другой женщине отдам, не, это мой мальчик. Да, ну, каждый по-своему отыграется. Но вот она стоит прям ровно у него за спиной, держится за голову и думает, как бы его возле себя, да, удержать, либо привязать к своей юбке. Знаете вы про эту женщину, не знаете, вы все разные, но вот я вам сообщаю, что она есть, она никуда не девается, она отвлекает этого мужчину от вас, либо она действительно в прямом смысле слова, как кость в горле у этого мужчины. Он не может сказать вам заветные слова, да, кого-то позвать на свидание, а кому-то признаться в чувствах, сделать предложение, потому что существует эта женщина. Вот она реально серьезная проблема на пути к тому, чтобы вы, например, либо были вместе, либо уже что-то серьезное имели, предпринимали, вот именно на двоих. Вы на этого мужчину тоже смотрите с надеждой. Я не могу сказать, что вы в него влюбились, хотя не исключаю, что есть девочки на этой отсыпке, кто уже влюбился именно в мужчину. А есть те, которые просто испытывают симпатию. Ну, интересный, ну, нравится, ну, переглядываемся с ним, ну, улыбаюсь я ему. В принципе, неплохой мужчина, почему нет? Да? Но только вы ждете от него конкретики, а конкретика не поступает. Не поступает из-за вот этой женщины за спиной.
Она серьезная угроза. Я не буду тут вилять, не буду смягчать, она реально серьезная угроза. Будь то мама, будь то соперница, все равно серьезная угроза выходит. У вас за спиной 2 тройки. Это то, что будет вас отвлекать. Кого-то будет отвлекать работа, кого-то будут отвлекать новые знания, учебы, новые увлечения. 2 тройки. То есть одна заканчивается, вторая начинается. А в принципе, может быть, это немножечко как сгасит эту напряженку между вами, да, потому что вы отвлекаетесь на себя, на свою жизнь, на свое будущее. Вот. При этом, опять же, да, я вижу, что вы ждете, девочки, вы ждете от него активности. Здесь переписка какая-то между вами, либо существует, либо начнется. Причем она будет очень активная, очень много вы будете общаться. Опять же, переписка, смски, созвоны, перезвоны. Понимаете, вот в таком ключе больше я вижу отношения. Не лично, вот что вы прям вместе проживаете, вместе ходите на свидание, а больше как в интернете, да, онлайн. Онлайн это все будет происходить. Но это и неплохо, потому что 2 тройки вы все-таки заняты будете. Вы не сможете уделить ему достаточно времени. Но что я вижу точно, вот эти все события, когда вы отвлекаетесь, когда там эта женщина присутствует, они идут на пользу. То есть чем дольше вы будете идти к чему-то конкретному, тем сильнее будут чувства и его, и ваши. То есть обдуманные чувства, да, не на пустом месте, не вот эти африканские страсти, что захотелось, зачесалось, побежали, да, в кровать. Нет, здесь люди осознанные, да, люди, которые ищут не просто развлечений, а ищут серьезных таких базовых чувств, да, вот как любовь, нежность, ласка. Да, то есть этого ищут. Чем дольше вы будете вот в этой переписке, либо чем дольше будут развиваться эти ваши события, тем будет лучше. Однозначно будет лучше. А мужчина здесь продуманный на самом деле. Он не пустозвон, он продуманный. То есть если он принимает какое-то решение, то он уже от него не отступится. А чтобы принять решение, ему нужно реально время. Время, чтобы прочувствовать это решение, убедиться, что оно правильное, знаете, как пожить с этим решением, да, привыкнуть к нему, чтобы все было хорошо. Серьезно ли его намерение? В сегодняшнем дне намерения серьезные. Но каковы эти намерения, это уже другой вопрос, который вы точно должны задавать. По крайней мере, в сегодняшнем дне я вижу желание узнавать вас больше, узнавать вас лучше, больше времени с вами проводить, там, больше бесед каких-то, даже не интимный план, а именно вот для души. Вот кто вы такая, что вы за человек такой, чем вы живете, какие ценности вы исповедуете. Да, вот этого ему хочется. То есть это уже как потребность узнать вас лучше, узнать вас. А вы почему-то, вы знаете, еще вот про вас хочу сказать, вы очень всегда форсируете события, очень спешите по жизни. Не могу понять, с чем это связано, но спешка, которая вам мешает. Кстати, не только в любви мешает, но и в целом, да, и в работе мешает, и там с друзьями мешает. Вот есть горячность, горячее у вас сердце, девочки, горячее, а должно быть немножко похолоднее. Вот будет похолоднее, у вас больше успеха в жизни будет, больше вы сможете добиться, меньше будет неприятностей, меньше будет разочарований. Научитесь себя немножко обуздать, немножечко сдержать. Поверьте, это очень классный навык, который вам в будущем очень-очень пригодится. Так, еще я хочу посмотреть на картах, на оракулах. Хочу посмотреть на вас и хочу посмотреть на вот этих 2 персонажей. Хочу начать с вас. Вообще хочу понять ваше настроение к этому мужчине. Прям сразу так, с первой карты. Ну, во-первых, это говорит о том, что вы созрели к браку. Да, это не говорит о том, что вы хотите за него замуж в первую очередь. Нет, это говорит о том, что вы созрели к браку, что вы хотите замуж, что вы хотите семью, вы хотите человека, которому бы вы доверяли, как говорится, и в богатстве, и в бедности, и в здравии, и в болезни. Да, вот такого вы хотите.
Вы об этом мечтаете, вы у небес это просите. Кто-то из девочек уже имел опыт, например, брака, вы уже знаете, что конкретно вам нужно и чего вы ждете от вашего партнера. Карта на самом деле очень хорошая и вас очень характеризует положительно. То есть вы человек надежный, вы человек целеустремленный, вы человек, которому можно довериться, на которого можно положиться, который не подведет, который знает цену чести, совести и любви. Вы очень замечательная. Так, еще теперь на мужчину и на вот эту женщину рядом с ним. Когда карты сами открываются, это самое лучшее. Ну, это женщина, его семья, смотрите. Женщина, его семья. А она про вас знает. Она про вас знает, либо догадывается, что в его сердце, в его голове появился ваш образ. Женщина, которая рядом с вашим мужчиной, семья. Либо жена, либо мама. Про вас знает, вас боится. Вот поэтому за голову и взялась, потому что понимает, что мальчик теряется с ее рук, да, влюбляется. Так, что касается мужчины. Ну, мужчина крутой здесь вышел. Под стать вам. В принципе, он в себе заключает все эти качества, которые вы цените, именно в мужчинах, в людях цените. Но при этом этот мужчина какой-то зависимый мне вышел. Может быть, он зависим от мнения окружающих, от мнения общества, от того, кто что скажет и подумает. Дорожит своей репутацией и боится ошибок по жизни. Мужчина подавляет в себе страсть. А тут я думаю, что это он такой у вас положительный, да? Про страсти не думает, вас вот рассматривает именно как какой-то идеал, да, как фею рассматривает. А он подавляет, он в себе страсти очень подавляет, боится не сдержаться. Вот смотрите, по карте сад он боится, что скажут и подумают люди вокруг меня. Да? Вот что, кем они меня увидят, там, извращенцем, идиотом, либо хорошим, порядочным человеком. Для него это очень важно. Репутация на первом месте у него. Подавляет свои страсти. Ну, а так, по королю крестовому я вас поздравляю. Мужчинка умный, мужчинка рассудительный, мужчинка перспективный. Не скандалист, не идиот, не алкаш. Такой, знаете, полноценный себе, приличный мужчина. Да, есть у него и недостатки, но их крайне мало. Вот если сравнивать с другими, то он вполне себе очень даже приличный кандидат, экземпляр. Зависим, девочки, зависим от общественного мнения. Так, еще хочу посмотреть, зачем вы встретились, если вы такая вот непонятная пара. Он тормозит, а вы спешите. Вот зачем вы встретились, такие разные люди? Для какой цели вы встретились? Но это больше для мужчины идет. Для мужчины, не для вас. Для мужчины. Что-то с этим мужчиной не так. Не так, он как будто бы в какой-то опасности, либо не той дорогой пошел. И вот высшие силы посылают вас, чтобы глаза открылись, чтобы понял, чтобы дошло, чтобы вовремя свернул, ушел от неприятностей и бед. Вы для него, действительно, вот я еще так смотрю, почему вы с крыльями. Вы для него как ангел. Вы должны его от чего-то спасти и уберечь. Либо благодаря встрече с вами, любви, которая родится в его сердце, вот он спасется. Ну а что касается вас, этот мужчина должен вас раскрыть. Вы слишком прямая, вы слишком жесткая. Я не критикую, я просто констатирую факт. Вы девушка, которая идет, ну вот, вижу цель, не вижу препятствий, да, вот что мне перед кем-то тут играть, да. А если вы будете немножечко покапризней, поэгоистичней, больше себя оценить будете, ваша жизнь очень изменится, очень. Здесь вы как лисичка вышли. Лисичка не в плане хитрости, а в плане шарма, очарования, в плане, знаете, вот
я красивая, я любимая, я достойна лучшего, да, самооценки. Самооценки, мои хорошие. Не, ну видите, нужны друг другу. Но мужчине, конечно, вы нужны больше, чем он нужен вам. Может быть, кстати, еще, девочки, вы за собой не очень так следите, ухаживаете, либо во многом себе отказываете. А благодаря этому мужчине прям захочется быть лучше, краше, нарядней. Да, будете себе больше времени уделять и больше как денег на себя тратить. Это тоже вам на пользу пойдет. Так, смотрите, что у вас будет в ближайшем будущем с этим человеком. Ну, общение в интернете я уже сказала, да, общение, переписка, звонки. И потом у вас будет какая-то небольшая разлука. То есть как-то вы разъедетесь. Может быть, вы куда-то уедете, либо он куда-то уедет. Но вот идет расставание, идет разлука. Несмотря на то, что это будет расставание или разлука, это вас объединит, как ничто на свете. За этой разлукой будет безумная встреча, на которой все решится. Вот все решится. И без моего гадания, без моей отсыпки, взглянув в глаза мужчины, вы все поймете. Вы поймете все. И его чувства, его настроение, его отношения, его планы, и его будущие действия. Вы все это прочитаете в его глазах. Ну а он, соответственно, прочитает в ваших. Безумная встреча. Просто потрясающая, эмоционально наполненная. Возможно, вы имели отношения до этого мужчины, и романтику чувствовали, испытывали, любовь была. Но вот как будет с этим мужчиной, так никогда не было. Какое-то новое потрясающее чувство, как откровение идет, что можно так любить, что можно так друг другу отдаваться. Какие-то невероятные чувства. Прям, знаете, все закружится, засияет, заблестит, и вы просто вдвоем, как на облачках, летаете. Девочки, путь счастья, он непростой. Непростой, но он есть. Такая дорожка прорисована. И для вас прорисована, и для мужчины прорисована. Конечно, дорогу осилит идущий. И очень многое будет зависеть от вас. Потому что этот мужчина, он смотрит на вас. Он реагирует на каждое ваше действие. То есть в вашей силе его приближать и в вашей силе его от себя отдалять. Поэтому исходите из этого знания. То есть если мужчина прям очень нравится, нужен, тогда, девочки, приближайте. Приближайте, но опять же торопиться не надо. Помните, чем дольше вы будете вот идти к этой своей любви, к своему счастью, тем крепче будет и любовь, и счастье. Чувства будут серьезные, намерения будут серьезные, но они еще будут. В сегодняшнем дне пока, знаете, такая неопределенность, 7-8. Но в принципе со знаком плюс. Так, мои милые, на этом все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.